Южные ворота республики встречают нас по-настоящему южной погодой. 30 градусов жары. Здравствуйте, это «Отдыхаем в Коми», и мы в Прилузском районе. Путешествие по Прилузью мы начали с самой южной точки нашего северного региона. От старинного села Прокопьевка до соседней Кировской области здесь буквально несколько шагов. Первое упоминание об этом населенном пункте датируется аж 1678 годом. Здесь и раскинулись известные не только нашему региону старовозрастные сосны. И им почти 5 столетий, представляете? Эти хвойные растения – настоящие памятники живой природы. И прикоснуться к ним – словно окунуться в историю. Окружность ствола этого дерева около 4 метров. Представляете, чтобы охватить эту сосну, нужно как минимум 3 человека. По легенде, 3 сосны здесь посадили 3 брата. По имени старшего, Прокопия, вероятно, и назвали село. Устремленные деревья строго с востока на запад, и, скорее всего, несколько веков назад сосны служили своеобразным ориентиром при застройке местности. Ну а сегодня эта достопримечательность привлекает даже туристов из-за рубежа. Хотя что тут удивляться, ведь у сосен этих есть даже документы. И это единственное растение в Коми, которое входит в национальный реестр старовозрастных деревьев. Говорят, что эти многовековые сосны придают особую жизненную силу и восстанавливают душевное равновесие. Скажу по себе, здесь действительно какая-то уникальная энергетика. Здорово. Кстати, здесь неподалеку расположилось одно из немногих сохранившихся живых фольклорных явлений в Коми – изба-музей. Рождественские игрища, которые проходят здесь в январе, занесены в список нематериального наследия Республики Коми. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня Александра зовут. Меня Альбина Ивановна, заведующая музеем. Очень приятно, Альбина Ивановна. Что у вас за такой интересный наряд? Рассказывайте. Это у нас сельский повседневный наряд. Все у нас так носят. Сарафан, кокошник и кофточка внизу. И даже по сей день носят такой наряд? Да, носят. Бабки у нас старожилы носят так. Ничего себе, можно мне примерить его? Ну, конечно, можно. Называется у нас соттед. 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 Это как-то по Коми переводится? Это добавок кофте, добавок вот вместо майки. Ага, соттед. Нынешняя майка – это соттед. Бабки у нас носят соттед. Каждый посетитель может прочувствовать быт на себе. Вот, например, я сейчас женщина Коми 19 века, у меня есть вот такая прялка. Буду прясть лен и одновременно качать люльку с маленьким ребенком. Кстати, люлька эта вот так отодвигается. Кровать с матрасом из настоящего сена, и любой турист может здесь даже остаться на ночь. Погрузиться в атмосферу того времени можно, пожалуй, почти в каждом музее. Но по-настоящему прожить один день в быту 19 века, хотя бы только ради этого, стоит приехать в местечко, где нет телефонной связи и интернета. А вот это не просто экспонаты. Вот в этой посуде, например, и по сей день варят супы, а вот в этой каши и картофель. У нас, например, уже готова вот настоящая вареная картошка из печи. Давайте посмотрим, как она получилась. Вот она, наша хорошенькая. Уверена, каждый из вас хотя бы раз в жизни, делал селфи. Но сфотографировать себя в зеркало 30-х годов 20 века вряд ли кому представлялось возможным. Изображение, конечно, получилось немножко искаженным, но тем не менее. Ну а после тяжелого трудового дня можно устроить настоящее застолье. Съесть все, что приготовили в печи, и испить настоящий традиционный коми-сор. Этот старинный напиток готовят из ржи. Его настаивают в русской печи с сахаром. Ну давайте попробуем. Я еще ни разу не пробовала. Очень вкусно. Да, сладкий очень. Ну и каждый, кто к вам сюда в избу музей попадает, может попробовать, да? Может попробовать. У нас обязательно это есть. Все равно мы для гостей все время готовим. Кстати,
Раньше в деревне все праздники у нас праздновали только с Уром. Гостеприимные прокопьевцы не хотели отпускать нашу съемочную группу. Мы ведь столько еще не сделали, не порыбачили, не искупались в речке, да и в конце концов в баньке не попарились. Но пора двигаться дальше, перебираемся в Объячево. Точнее, к знаменитому минеральному источнику. Местные жители говорят, вот такая солоноватая вода ничуть не уступает по полезным свойствам популярной боржоме. Эта вода содержит очень много минеральных солей и биологически активных элементов. По своему составу очень близка к водам курорта Евпатория. Для Евпатории здесь разве что моря не хватает, но все компенсирует эти пейзажи. Вы только посмотрите, местные красоты можно изучать бесконечно. По легенде, здесь, в Объячево, познакомились мифологические герои Пера и Зарни. Они полюбили друг друга, и именно от них появился добрый и трудолюбивый прилузский народ. Вот так и стоять бы здесь долго-долго, провожая солнце за горизонт. Но нам пора в сувенирную лавку, не возвращаться же домой с пустыми руками. Ассортимент здесь, конечно, поражает. Плетенки, корзинки, магниты, украшения, варежки и носочки. И все это, конечно, что называется handmade. Ну что ж, уезжаем мы сегодня отсюда все в сувенирах. Вот такой вот пестель, сумку охотников, конечно, я пока только померила. Мне она не подстать, но увезу я украшения из бересты и капа. Жаль, но съемочный день подошел к концу. Конечно, одного дня очень мало для изучения Прилузья. А вот выходных, думаю, вполне бы хватило. Вот такой он Прилузский район. Теплый, причем во всех смыслах этого слова. Люди здесь удивительно добрые, живописная природа и непередаваемый колорит. Прилузье – отличное место для того, чтобы провести свой уикенд действительно интересно. Так что рекомендуем однозначно. И да, отдыхайте в Коме.